скважины замочной. Клевещущему из палаты репутации подмочены трещит трехспальная кровать. Сплетники, их рассказы, люблю их царственные рты, их уши точно унитазы, непогрешимы и чисты, и версию рычат отчаянно в лаборатории ушей, что кот на даче у Ашанина сожрал соседских голубей, что гражданина А в редиске накрыли с балериной Б. Я жил тогда в Новосибирске, блистанье сплетен о тебе, как пулеметы и телефоны меня косили наповал. И точно тенор анимоны я анонимки получал. Где шукороднее звонили, и голос, пахнущий ванилью, шептал, что ты опять дуришь, что твой поклонник толстый рыж, что таешь льдышкой тонкой пожатье пышущих ручей. Я возвращался на Волхонке, лежали черные ручьи, и все оказывалось шуткой, насквозь придуманной виной. И ты запахивала шубку, и пахло снегом и весной. Любимая Наташа чудо, чистейшая среди клевет. Чем траурнее пересуды, тем чище твой высокий свет. Та ложь становится гарантией твоей любви, твоей тоски. Орите, милые, горланьте, да здравствуют клеветники! Смакуйте, дергайтесь от тика! Но почему так страшно тихо? Тебя не судят, не винят, и телефоны не звонят.